Я знаю, что укрытия есть, но дело в том, что у меня проблема со здоровьем. Если посижу в укрытие, то у меня откажут почки. Фире? Да, в квартире. В коридоре. Время от времени. Не в коридоре, там у меня, у меня однокомнатная квартира. Угу. А там ну, в одном месте есть такая ниша. Между крайней стеной к выходу это сама. И тут рядом с туалетом, ванной и все. И там я скрываюсь постоянно. У меня стекла полетели. Не стекла, а у меня тут большие рамы с той стороны. И закрыты были полиэтиленом, чтобы не было таких сквозняков. А до этого они все эти стекла были выбиты. Ну, а я уже своими силами купила полиэтилен и обделала эти самые рамы, чтобы э, не было сквозняка. И сейчас вот тоже одну сторону заделаю, одна сторона более-менее нормальная а другая сторона повреждена. Так что сейчас я иду просить молоток и щипцы, плоскогубцы. Mm -hmm. Вот такие дела. С Луганщиной сбежали и попали сюда. Думали, что здесь... Я вначале была в Днепропетровске, а потом с переехали сюда. Вот. Ее забрали снова в Днепропетровске, я осталась одна. Так что я сижу и молюсь Бога, чтобы Он меня защитил. Я верующая.